Всем привет, с вами Смайл, и сегодня я вам покажу, как сделать очень красивый камин. Выглядит он довольно-таки интересно. Выглядит он красиво, уютно. Вы можете построить его на своем сервере, на своем мире и так далее. Я играю на своем сервере, в будущем сервере, потому что еще я его не доделал. Там паркур, вот это спавн, вот паркур там вот. Это типа спавн, вот это вот. Там портал в ад. Это шахта, ну просто ферма типа. И там домик еще. Так, ладно, давайте приступим. Что нам понадобится? Понадобится нам кирпичи, каменные кирпичи и бирюзовое стекло, адский камень и огнево. Давайте приступим. Вот выглядит он вот так вот. Довольно-таки интересно. По-моему, я вам говорил, а может и нет. Вы можете сделать его по-другому, как-нибудь, каким-нибудь другим камнем. Давайте я сделаю из каменного кирпича. Вот так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз. Сейчас. Раз, два, три, четыре. Теперь вот тут раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вот тут еще доделаем. Да. Ну и начинаем так вниз делать. Несколько блоков вот так. Довольно уже интересно выглядит. Не правда ли? Так, простите. Ну и вот тут вот. Так. Так, что-то здесь не так. И вот это сейчас еще сломаем. Не могу взлететь. Вот так. Ну, садимся. Так, теперь ставим адский камень. Адские камни, потому что их много. Берем, вот тут ставим, допустим, кирпичи. А нет, не будем. Так, давайте берем огнево теперь и делаем вот так. Выглядит это довольно интересно, красиво и занимает мало места. Это очень компактно. Так. Вот. Тут типа можно еще добавить ступеньки. Ну, допустим, из булыжника ступеньки можем сделать. Или кварцевые ступеньки. Как там, допустим. Ну, давайте сделаем из булыжника. Вот так. Вот, простите. Вот так еще можно. Вот так. Вот так. И вот так. Еще вот так. Так, ну давайте сейчас, подождите. Вот так и вот так. Все. В принципе, камин наш готов. Довольно-таки красиво, как я вам сказал. Вот. Вы можете построить это на спавне. Ну, хотя на спавне это не пригодится. Но пригодится вам где-нибудь в механическом доме или в обычном доме. Так. Если вам понравилось это видео, если я вам помог, то почему бы не подписаться на канал, не поставить этому видео лайк. А с вами был Смайл. До скорых встреч. Пока!